Нет другого пути. У нас нет с вами сегодня судов. Нет. Никто не может не защититься. Вот когда я говорю, что этот колокол звенит о вас, каждый думает: нет, уже, что ты мне расскажешь? Я так аккуратненько пересижу, меня это не коснется. А потом пишут мне в Фейсбуке: Александра Владимировна, у меня маски-шоу на фирме, у меня звенит колокол. А месяц со мной спорил, что у него все нормально. Мы думали, что только того парня они дубиночкой изнасиловали, который в Донецке. А в Кировске мама подошла. Точно такой же случай, но уже в августе. Ночью парня захватили, он шел с работы. Пока он маме позвонил, она приехала, они уже дубинками и ребра поломали, он умер на ее глазах. Так даже уголовное дело нет. Нас нет. За 2011 год милицией подверглась пыткам 1 миллион украинцев. Это официально, ребята. Их 370 тысяч. Они каждый минимум 3 замучили. А сколько неофициально, сколько не нашли, сколько их закопали. И в прокуратуру я не могу на них пойти пожаловаться, и вы не можете. Кому? Кому Пшонке? И он мне спросит: слышишь, какая моя кошка твою мышку съела? Или тот на морке что-то сыграет? Кузьмин. Поэтому я хочу сказать вам, что главное наше, с чем мы встречаемся с людьми, мы объясняем, что как бы мы ни нравились объединенная оппозиция, во-первых, надо закончить миф, что мы бандеровцы. У нас 50% это восток и центр Украины в списке. Хватит пугать. Вы должны пугаться своих. Вот это, как видите, в списке местных, вот это страшнее, чем любой бандерник. Поедете на запад Украины и скажете: я хочу тут жить. Второй миф – это то, что мы все одинаковые. Я говорю по себе. Я и Богословская – это 2 большие разницы. Третий миф о том, что у них все схвачено и решено. Если бы это так было, они бы так не боялись. Все сейчас махинации, которые идут по комиссиям, все эти запугивания, не давать возможности встречаться нашим кандидатам. Их заводят в институт, нашим нельзя. Их заводят на заводы, нашим нельзя. Им можно в школы, нашим нельзя. Страшно. Страшно, что люди узнают то, что я вам рассказываю. Поэтому по процентам они врут. Зайдите на сайт Савика Шустера. Не вот эта пятница, что была прошлая. Вспомните, когда он, не придя в сознание, ничего, он же уже всего боится, заслуженный получил. Провел голосование, кто за какую партию. Так он же с перепугу даже вечером же не сказал результаты. А на сайте было, стереть же не мог. 8% партия регионов, 35% БЮТ, 18% партия Удар, а 24% коммунизм. 24%. Поэтому мы обращаемся ко всем нашим избирателям с просьбой понять, что сегодня единственное, кто может их остановить, а если мы их не остановим, просто дальше все брехня. Дальше брехня. Я думаю, что и выборов больше не будет. Они очень быстро говорят: а где они будут жить? Их никто не примет. Да фашисты всю жизнь, оставшуюся в Аргентине, прожили. Кто туда убрал? Были бы деньги. А деньги они вывели. Еще и пожизненно будут получать на нашей смерти. Мы будем вздыхать, а они богатеют. Уникальная история. Еще поклониться, еще ручку поцеловать, еще в какое-нибудь место. Поэтому мы еще, кроме этого, просим поддержать наших мажоритарщиков, потому что для нас очень важно каждый голос. Если не будет большинства, я могу сказать, что для меня это будет означать начало конца. Никто их не остановит. Никогда в жизни они сами не остановятся. Никогда. Знаете, это как бультерьеры. Они уже почувствовали. У них вот так, что не говоришь, в глазах только деньги. И поэтому и Романюк, и Решетняк, ребят, которые здесь присутствуют, нам не стыдно, потому что один, который, все знают, что взял того серийного убийцу, который 20 человек здесь в Мариуполе убил, никто не занимался. Офицер чести, который не позволял бы себе сегодня в этих органах находиться. И Романюк
Романюк Саша, который юрист, это люди, которые нам нужны сегодня. Я знаю точно, что тушками они переберут. Кланяться регионам за полушку, за что-то не будут. Главное, что они местные, главное, что они будут отстаивать свой регион. Как они отстаивают сейчас невозможность закрытия этой экологической программы. Очень бы хотелось снова приехать на родину мамы. Очень бы не хотелось, чтобы мы все стали зоной, как в страшных фильмах показывают, которые будут приезжать на экскурсию экстремалы в этих противогазах. Знаете, один экономист американский, по-моему, неделю 3 назад написал, при такой политике правительству Януковича достаточно 3 миллиона населения. 3 миллиона населения. Я боюсь, что это так. Знаете, когда слышишь, да, кстати, я вчера прочла, я же теперь российская шпионка газпромовская, за то, что я выступаю против газленда, против добычи сланцевого газа. Оказывается, я против того, чтобы мы оторвались от России. Извините, мне плевать, у кого вы покупаете газ. Потому что как население, как гражданка Украины, я пользуюсь газом украинской добычи. И вот цена сегодня нам $100. А сланцевый газ вы хотите добывать только для олигархов и только на этом заработать. Мне этот газ не нужен. Он нам вообще нет надобности населения. Вы на нашей смерти собираетесь зарабатывать. Так чья шпионка? Плевать, покупайте у Туркменистана, у турка, у араба, делайте, что хотите, покупайте. Я готова ответить на ваши вопросы, если есть. Да, конечно. Извините, что я так. Я просто